Шла недавно по улице, увидела мальчика, он шел и говорил: ветер не дуй, ветер не дуй. Ну, бедный мальчик, на что он надеется? А потом мне надо было ехать в поезде, подо мной очень сильно храпела бабка. Я села и стала говорить: бабка, не храпи, бабка, не храпи. Потом я сама себе испугалась и легла. А бабка перестала храпеть. Я подумала, вдруг она перестала дышать. И на всякий случай сказала: бабка, храпи. И бабка такая: спасибо.